Ви говорите про те, що повноцінна операція воєнна ще не розпочалася, і що Путін якби так не ну не перекидається ці, ці основні війська із Донбасу. А задум тоді Роман Григорович Путіна який ну тобто, що взяти Донбас, а потім розбиратися із Курськом, чи в чому тоді задум може Путіна полягати? Ну це просто з одної сторони. Тобто у Росії 17 мільйонів квадратних кілометрів. Ну що для них там тисяча, дві три, то це абсолютно ні о чому не говорить. А раз это уже случилось, так там уже неважно, там полторы тысячи или две тысячи контролируются украинскими войсками. А сейчас они выполняют задачу оперативного прорыва. Там сейчас уже оперативный прорыв. От Донецка в сторону Покровска, вот эта кишка, которую они, по которой они сейчас движутся, километров 50. Опасность у них есть, да, но они почему-то на нее плюют на данный момент, потому что ширина этого вклинения километров 15-20. 50 километров по глубине 15-20 по ширине, это, это очень опасно. То есть любой, любой удар фланговый и срезается эта головная колонна. Вот, но россияне, тем не менее, прут и не боятся этого, этого процесса. У них фланги полностью не укреплены. Расширять они на данный момент их не смогут. А значит, будут пробиваться до Покровска. КПД от этого действия возможно только тогда, если они потом начнут расширять фланг, не укреплять их, а расширять. То есть э, выходить на э, Карловку, на Курахово, это по югу, на угледар срезать Углидарский на выступ, и тогда они уже юго-запад Донбасса будут под контролем держать. Ну и по северу в том числе, если начнут выходить из, из Очеретина, на Константиновку, дальше на Доброполе, выходить на границу с, с, с Днепропетровской областью. В, вариант этот есть, но он долгий. Это не быстро. То есть то вклинение, которое сейчас есть, оно может быть, если будет правильно перераспределены силы и средства, оно может быть срезано. Пока и у нас незаметно, по крайней мере, такого рода действия. Хотя это можно было сделать в течение недели как минимум. Говоримо і сьогодні про ситуацію на Харківщині. Зокрема, у третій штурмовій додали подробиць контратаки вчорашньої. Вчора ми обговорювали за нами відео, так як виклали у штурмовій бригаді. Говорять, що вони таким чином порушили плани ворога. В результаті операції досить серйозно знищені позиції та логістика 20-ї армії Російської Федерації наразі йдуть стабілізаційні дії. И вдома, що третя штурмова просунулася в глиб фронту на майже 2 кілометри, штурмові дії відвели удар ворога в напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад. З вашої точки зору, які перспективи для нас це відкриває? Ну, это, во-первых, показывает, що наші бригади можуть контратаковать, навіть при численному перевесі противника, там один к трьом, где-то один к п'яти по некоторым позиціям. наши бригады, создав определенный кулак, могут, могут атаковать и атаковать очень успешно. Это действительно вот атака тройки показала то, что возможности такие есть. Я почему и говорю, то есть у нас есть возможности контратаки, срезать эту головную колонну российскую, движущуюся на Покровск, мы можем. Тройка это реально показала. Причем одно дело, там движущиеся части, их намного проще, проще перетоптать, если можно так сказать. А тройка провела операцию на закопавшиеся части россиян, которые готовились к давлению на Макеевку. Там действительно Макеевка, это Луганская область, Макиевка. Это Макеевка, Луганская. Но с севера там уже часть Харьковской области. Вот мы иногда путаемся, когда говорят Харьковское направление. Так это не Волчанск, вернее, не только Волчанск и Липцы. Липцы, вернее, под Харьковом, а это еще и левый берег Оскола, вот Купенск, от Купенска примерно до Макеевки, но Макеевка тоже Луганск. То есть, и вот тройка как раз отработала часть Харьковской области, вклинилась, сняла проблему с Макеевки с севера, и я думаю, дальше начнет продолжать, то есть да, дальше продолжит свое движение кадры красивые, молодцы, вот им большое спасибо за это вообще, хор... скорее всего, хорошая у них предслужба есть. Такие кадры надо постоянно крутить, каждый день подавать эфир так, вот, такого уровня. Там нет тактической информации, там есть большой положительный момент для нашего населения, и для нашего населения, и для мирового, мирового сообщества. Это надо показывать обязательно, любую такую положительную нашу динамику, Сейчас надо освещать і подавати інформаційний поток. Роман Григорович, традиційно запитання для вас підготували, якраз продовження цієї теми курська операція вона підняла моральний дух у сил України. Однозначно она показала, що мы можем наносить і наносити доволі такі серйозні росіянам, удари. с заходом на глубину в 15-20 и больше километров. Это, это серьезный показатель. А это значит, говорит о том, что вооруженные силы Украины находятся ну, в хорошей боевой форме. Хотя вопросы по Донбассу, еще раз повторюсь, остаются. Они как-то не коррелируются с общей э, такой, по -по -победной, э, победными реляциями, которые мы с, э, слышим. И вопрос этот надо однозначно решать. Курская операция оказалась у правильный момент. Вовремя однозначно. Во-первых, россияне пытались развернуться на, и напасть на Сумы. Это мы месяца два об этом говорили, поймали их на противоходе и вскрыли систему, систему обороны, которую, в принципе, они сами-то и разрушили, когда начали разворачиваться в наступательные порядки. Потому точно вовремя это все появилось. Еще, еще раз повторюсь, нам надо сейчас много, ну, максимально положительные моменты, связанные с действиями наших вооруженных сил. Показывать в информационном потоке, не стыдиться. Наоборот, у нас очень много положительных моментов. Очень много. Пад Донецькою, я думаю, Донецьку проблему после, после того, як буде більш-менш стабілізована ситуація на інших участках фронту. Донецьку проблему нужно буде решать. Заява посла Росії у США про те, що, начебто, Путін ухвалив рішення про суворе покарання за вторгнення ЗСУ до Курської області. Це із розряду ну, ПСОБЛЕФО. Ну, вряд ли. Дело в том, что это все-таки уже такой серьезный уровень. Это, это что он где-то там в Ярославле, в Соединенные Штаты и распадал то. Я думаю, россияне в ближайшее время могут нам напакостить где-то. Причем так по серьезному напакостить. Ну, а зная, как как эти пакостники пакостят, я думаю, это будет шахеды, ракеты. То есть надо быть предельно осторожным в ближайшие дни. Ну, Роман Григорович, якщо дозволити одне запитання, не виходить, триблять запитання. Просто буквально те, що не з'явилася новина про те, що щонайменше сім вибухів прогриміло в окупованому Маріуполі і попередньо вражено уражено системи ППО в трикутнику Маріуполь Нікольське Мангуш написав радник мера Петро Андрющенко. Все це про проможності говорить і Якщо це так, що це знову ж таки нам дає. Ну, там стоят система ПВО, которая прикрывает не только Мариуполь, а прикрывает как раз в этом треугольнике. Это севернее Мариуполя. В севернее Мариуполя заходит железная дорога с Ростова через гранитный там железнодорожный мост переброшен через реку Кальмиус, и она заходит в железку между Мариуполем и Волновахой. Я думаю, в ближайшее время, если сейчас поразили ПВО, в ближайшее время будет нанесен удар, наконец-то нанесен удар по железной дороге, которую россияне отстроили с Марика. Это сухопутная, э, сухопутный коридор, так называют. То есть вот это как раз удар, подготовки, Ну, это, по крайней мере, так видится, как подготовка к удару уже по железной дороге. Новая нова дорога, верно, разумеется. Да, да, новую дорогу. Они отстроили э, железную дорогу с Ростова на Мариуполь. Э, ну, грубо так. Там переход через реку Кальмиус в районе Гранитного недалеко там от Волновахи. Вот до гранитного добраться сходу не получается, там сильная, то есть мощная система противовоздушной обороны. Сегодня был нанесен удар именно по этой ПВО, которая прикрывала с одной стороны Мариуполь, а с другой стороны как раз эту развязку железнодорожную. Если она отминусована, ПВОшка, то в ближайшее время, я думаю, пойдет уже удары и по мостам железнодорожным, по мосту железнодорожному и по развязкам новой, новой железной дороги.